Так, продолжаем нашу съемку 23 августа. Значит, сейчас советую всем, как говорится, кто приходит к этому месту, брать веревочки, подвязывать через, потому что она у нас тоже падает от этой красоты. Значит, посмотрите, <coughs> зеленая ягода. Это Дева Мария Андронова. Дева Мария, она будет в сентябре. Вот такие тоже продолговатые ягоды. И рядом, рядом, то, от чего мы, кажется, ходим, и от него Чисто говоря офигеваем. Это у нас крошка Павловского. Крошка. Значит, посмотрите сюда все. Какие тут шары. И вот мы возьмем. Возьмем одну ягоду. И штангелим. Ты смотри, чтобы было видно штангель. Вот получается 37 на 31. Вот такие шары у крошки. Названа Павловским с приколом. Получается вот такая ягода. Значит, это у нас тоже крошка на прививке. Это прививки второй год уже родят. Вот она крошка. <coughs> Крупным планом возьми, чтобы оно было видно. Вот веер крошки идет. И Дева Мария, она похожа будет. Ну, будем так говорить. Что крошка, что Дева Мария, мне кажется, в один срок будет она созревать. Это будет где-то начало сентября. Она уже окрасилась, но сахарок надо набрать еще. Это у нас крошка.